Петр, пригоняй. Давай. Стиль, стиль. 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 Стиль. Стиль, стиль. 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 Стиль.

кстати, я вам скажу, что, блядь, по-хорошему вот эти осайды тебе надо было снимать. Нормально. надо а, себе а? подавать, чтобы он имел варианты, чтобы он видел. Лево, лево! Лев. раздевалку забрали, футболисты раздеваются прямо на улице. 26 октября 2014 года стадион старт этот стадион Алексей Азаров хочет под прикрытием уже в новой власти Застроить вот такими домиками. Вот видите, солнышко там отсвечивает их. Это единственное место в Киеве, где можно детям бесплатно заниматься спортом, играть в футбол. Практически каждый день летом и обязательно в субботу-воскресенье здесь проходят турниры. Сегодня, как видите, один из них. Играет молодежь Киева. Наверняка здесь есть студенты КПИ. По всей видимости, там он на трибунах там готовится новая команда еще к футболу. Но в связи с тем, что забрали помещение фитнес-клуба и раздевалки, и душевые для строителей, вот это, Дети вынуждены свои вещи оставлять прямо на улице, тут раздеваться и так далее. Вот и я сейчас сыграю в футбол. Вот так. Может это мой последний удар по мячу на этом стадионе. Его в следующем году уже могут полностью застроить. Теперь пройдем настройку. Тут детишки выходили гулять. Вот Спасибо. еще детки тут. Вот. Там где-то мамочки с детками гуляют. Там на детской площадке. Детки катаются на горках, на качельках. Это все будет забрано и застроено варюгами и той бывшей власти, власти Януковича, да, пожалуй, и нынешней. Сегодня выборы. Был на избирательном участке. Против Юрия Левченко выставлена Два фантома. Один из них тоже Юрий Владимирович Левченко, практически одна фамилия, с почти одногодок. Вот второй Юрий Андреевич или Андрей Юрьевич Левченко. Специально создали для того, чтобы запутать избирателей, чтобы они могли пробить, проголосовав за липовых Левченков, могли пробить дорогу для афериста Пелепишина, который снова рвется в парламент. По прошлому году, по прошлым выборам, Пелепишин практически подкупил все АВК. Вот избирательные комиссии вот для того, чтобы попасть в парламент. Вот. Стройка идет по науке. Сначала строятся инженерные сети. Здесь будет теплоузел, в котором будет коммутация Тепла на новые дома, которые будут стоять на этом стадионе. Все делается по-взрослому. Все делается по науке. Сейчас пленка зак заканчивается. Попробую показать хоть что-то. Ну вот оно так. Вон где-то там стадион. Вот эти трубы будут подключать новые дома на стадионе Старт. Удалось отстоять стадион от Януковича Азарова. Но нынешняя власть города продала его. Этот стадион за бабло. Дешевое бабло. Все.